Королевский парк Лазенки в Варшаве с дворцами, павлинами и карпами в живописных водоемах. Страна погасших вулканов. 500 миллионов лет назад здесь все было залито раскаленной лавой, а теперь это удивительные по красоте природные ландшафты с замками на вершинах холмов. Залипье – это село недалеко от Кракова, известное своими расписными домами. Каждая поверхность в этом уникальном селе становится полотном для народных художниц. Японский сад во Вроцлаве. Он сделан по всем правилам и законам японского садоводства, а все благодаря тому, что над его созданием трудились японские мастера. Беловежская пуща. Последний сохранившийся фрагмент необъятных первозданных лесов европейской равнины. Соляная шахта Величко – это целый подземный город, включающий 300 километров извилистых туннелей. Дар Поморья – это трехмачтовый польский парусный корабль 1909 года постройки. Оградзенец. Здесь проходили съемки сериала «Ведьмак». Живописные руины лежат на популярном туристическом маршруте Орлиных гнезд. Рыночная площадь Кракова. Самая большая средневековая площадь в Европе. Морское око – самое большое и одно из самых известных озер Татр. Горы, окружающие озеро, поднимаются примерно на 1000 метров над его поверхностью. Мальборг – крупнейший кирпичный средневековый готический замок в мире. Он был резиденцией великого магистра Тевтонского ордена и столицей крестоносцев. Таруньская ратуша когда-то считалась самой большой и самой красивой в Северной Европе. Рыночная площадь во Вроцлаве. По сути, это даже не площадь, а целый квартал с внутренними улочками и старинными особняками. Замок Ксенж. Третий по величине замок Польши, расположенный над обрывом ущелья в очень живописной местности. Действующая Пельховицкая плотина. Более чем столетнее каменное гидротехническое сооружение на очень красивом озере. Снежка. Самая высокая и, как считают многие, самая красивая гора польских Судет. Жирардов. В этом городе находится единственный сохранившийся в Европе городской промышленный комплекс XIX века. Старый город Варшавы – это уникальный случай почти стопроцентной реконструкции в истории архитектуры периода с 13 по 20 век. Тарунь – один из старейших городов Польши, родина Коперника и вкуснейших пряников. Мужаковский парк на границе с Германией – самый крупный английский ландшафтный парк в Центральной Европе. Улица Петрковская в Лодзи – одна из самых известных в стране, а также самая длинная польская пешеходная улица. Подземные лабиринты и реки в Тарновских горах. Памятник промышленной истории Силезии. Гнезно – первая столица Польши. Легенда гласит, что город основан прародителем польской нации Лехом, наткнувшимся в этом месте на Орлиное гнездо. Вавель – резиденция польских королей, многовековой центр светской и церковной власти в Польше. Тумский остров во Вроцлаве с мостами, соборами и настоящими газовыми фонарями. Познанская ратуша. Это роскошное здание называют самым ценным образцом архитектуры эпохи Ренессанса к северу от Альп. Храм мира в Швиднице – это самый большой деревянный храм в стиле барокко во всей Европе. Базилика Святой Марии в Гданьске. Это крупнейший кирпичный храм в мире.
Остров Ледницкий на Ледницком озере. На заре польской истории здесь находился один из укрепленных замков первых польских князей. Замок Чоха – это один из самых красивых замков в Нижней Силезии. Здание стоит на крутом берегу живописного Леснянского озера. Хельский полуостров или Хельская коса – одно из самых известных курортных мест. 35-километровый отрезок суши, с которого, как говорят поляки, начинается Польша. Базилика Пресвятой Богородицы Лихеньской – одна из самых больших церквей в мире, духовный символ Возрождения. Зоопарк Вроцлава старейший в Польше. Особая его гордость – это Африкариум и уникальный огромный океанариум, где представлены разнообразные экосистемы. Замость – жемчужина польского ренессанса. Город, изначально созданный в стиле эпохи итальянского возрождения. Крепость Кладьско – внушительное фортификационное сооружение с подземными лабиринтами и потрясающими видами. Статуя Иисуса Христа в городе Свободзин является самой высокой фигурой Христа в мире. Мануфактура в Лодзи – это сочетание текстильных традиций города с современным торгово-развлекательным центром. Парковый комплекс в Рогалине – незаурядный дворцово-парковый ансамбль в смешанном стиле барокко и классицизма. Славинский национальный парк. На его территории более 30 километров великолепного Балтийского побережья и хвойных лесов, а также 140 километров пешеходных маршрутов. Виляновский дворец, королевская резиденция и соседствующий с ней сад являются шедевром барокко, а также предметом национальной гордости Польши. Окенник Велкий – известняковые скалы с расположенным на его вершине огромным отверстием диаметром 5 метров. Под ним находится природная пещера. Там найдены кремниевые орудия возрастом около 60 тысяч лет. Замок Мошна – один из самых больших и красивых дворцов на юго-западе Польши. Модлинская крепость. На ее территории располагается самое длинное здание в Европе. Аббатство в Любьонже. Здесь располагались монастырь, психиатрическая лечебница и даже секретные лаборатории нацистской Германии. Железнодорожный виадук в Болеславце является одним из самых длинных сооружений такого типа не только в Польше, но и в Европе. Замок Фромбург, известный также как замок Коперника, располагается на севере Польши, на берегу Вислинского залива. Никишовец – это рабочий район в Катовице, которому более 100 лет. Здесь полностью сохранилась урбанистическая структура района, созданного в начале 20 века. Остров Тумский в Познани. Согласно преданию, на этом острове встретились легендарные предки 3 славянских народов. Гдыня – это портовый город на Балтийском побережье Польши. Он известен своими зданиями в стиле модернизма. Старый город в Гданьске. Часть города с прекрасной архитектурой, свойственной до Второй мировой войны вольному городу Данцигу.